Ваги турбує більшу частину нашого населення. Ця проблема не обходить і дітей. У сьогоднішній передачі Секрети краси лікар-діетолог Оксана Слободян розповість більше, як не допустити цієї проблеми в малолітньому віці та як її завадити, якщо вона вже виникла. Проблема жрені на самом деле в наше час, дуже актуальна і в дитячому віці. возрасті. Чому ж так виходить? Що, казалось би детський організм не тратить масу енергії, а не бігають. но при этом они в общем-то и не худеют а многие из деток сейчас набирают вес многие приверженцы только вот диетологии правильного питания они все всю вину да перекладывают на наши продукты питания то что вот сейчас много химии да это наверное действительно может быть процентов 40 занимает от причины, почему дети сейчас в большинстве своем имеют лишний вес. Потому что масса консервантов, которые есть вот в современных продуктах, они блокируют ферментную систему и не дают нормально работать организму, поэтому все идет не туда, куда оно должно пойти, а все идет в лишний вес. Те же фастфуды и все остальное, да, это все можно внести вот, вот этих вот 40%, которые являются первопричинами э, лишнего веса. Э, вторая популярная причина, э, все говорят о наследственности. Э, там папа толстая, мама толстая. Действительно, есть статистика такая, которая говорит, что если оба родителя имеют лишний вес, то вероятность того, что у ребенка возникнет лишний вес, 80%. Да, есть у него 20% своего резерва. Если один из родителей имеет лишний вес, второй с нормальным весом, тогда у ребенка 50% вероятности, что у него будет лишний вес. Да, и здесь уже тоже можно говорить о статистике, но э, вернусь к теме вот своей любимой э, о том, что все идет изнутри. Да, и любая причина, которая проявилась, вот болезнь, которая проявилась, она имеет более глубокие корни. А вот, вот те все моменты, о которых я сказала ранее, то есть это неправильное питание и наследственность, это те факторы, которые включают некие скрытые механизмы, которые уже вот заложены у ребенка. Да, допустим, у ребенка есть вот родители обои полные, и есть вот эта вот веро, ну, вероятность того, что ребенок будет толстым. Да? Но вот этот наследственный фактор, он еще чем-то должен включиться. Да, есть неблагоприятные условия, при которых может развиться это ожирение, Но можно создать своими действиями э, такие условия в жизни ребенка, что эти факторы просто не будут включаться. И вот этот наследственный потенциал он и останется вот где-то глубоко и не проявится. Да все будет зависеть от того, в каких условиях, как питается ребенок и тому подобное. Но вот есть еще момент внутренний, то, что я говорила. Это скрыт, скрытые хронические заболевания, которые тоже своими корнями могут частично уходить и в наследственность, да, и частично они могут приобретаться в процессе жизни. Если говорить да, о тех факторах, которые могут включить наследственность и которые проявятся в хронических заболеваниях, это тоже, допустим, вот если вот говорить самым простым языком, да, у человека есть вот этот наследственный фактор. Плюс он приобрел какое-то заболевание, то есть заболевание это может быть желудочно-кишечного тракта, да, поджелудочной железы. Первично страдают это органы пищеварения и органы эндокринной системы. Да, это может быть щитовидная железа, это могут быть надпочечники, ну и та же поджелудочная железа, она тоже частично является как органом пищеварения, так и органом эндокринной системы. И там выделяются вот все гормоны, которые отвечают за скорость обменных процессов. Да, если мы, допустим, заболели Возникла болезнь. В каком-то из этих органов сразу нарушается обмен веществ. И сразу человек начинает расти в объемах, поэтому каким образом только питанием, вот как многие, да, на диету сажают там и детей, и взрослых, каким образом можно только питанием исправить заболевания вот этих вот органов? Конечно же нет, да, поэтому чтобы справиться четко с проблемой лишнего веса, нужно разобраться, какая причина, или это неправильное питание, или это э, хроническое заболевание. Если же это хроническое заболевание, должен учитываться фактор есть это наследственность или это просто хроническое заболевание, которое приобретено, приобретено да, в жизни, если мы говорим вот о детках. И когда врач садится и разбирается с вот этими всеми моментами, тогда, в общем-то, появляется четкое понимание того, как лечить, в общем-то, с одной проблемой ожирения каждого конкретного человека, да, особенно если это детки. Потому что, если уже, да, почему про детей здесь особенно хочется сказать, потому что если уже в раннем возрасте у них начали проявляться такие серьезные проблемы, да, то у детей это ну, 90%, что есть или наследственность, или уже приобретенное хроническое заболевание. Здесь очень редко, когда проблема именно в неправильном питании. И опять же, недостаток наших эндокринологов, может быть, в том, что э, как лечат эндокринные заболевания. Да, вот приходит мама с ребенком, приводит к эндокринологу, его ставят на учет, пишут ему степень ожирения. И максимум, что делают, это назначают синтетические гормоны, которые, в общем-то, как бы должны заместить, э, заместить недостаток какого-либо гормона, который уже которого не хватает да, вот, в результате того или иного заболевания. Но дали этот синтетический гормон. А что дальше? Причина-то, почему возникла вот эта недостаточность гормона, она-то никуда не делась, правильно? И все равно нужно лечить первое заболевание, первопричинное заболевание. И тогда можно говорить о том, что ребенок получит здоровый орган и начнет э, снижать свою массу тела. Да? И вторая скрытая угроза в этом, если мы даем синтетические гормоны. Почитайте просто список э, побочных эффектов, стоит ли этот гормон того, чтобы, ну, скажем, травить им, особенно ребенка. Да, существуют какие-то э, ситуации, когда без гормонов нельзя, но не в данном случае, потому что проблема все равно не решена а, в общем-то, получаем массу негатива, даже если на какое-то время оно окажет свой эффект, и человек похудеет. Но что будет дальше, ну, сказать, сказать, сложно. Но то, что будет нехорошая ситуация, это точно. Який метод є эффективнейшим у лікуванні ожирения, саме у малолітньому віці? На мой взгляд, лечение лишнего веса – это должно быть комплексное мероприятие. Да? Нельзя говорить, что только это или только это в общем -то, решит все, все проблемы. Обязательно нужно подходить со всех сторон к любой проблеме, не только к проблеме лишнего веса. Если говорить здесь о детях, то, конечно, в первую очередь важно комплексное, полноценное обследование, чтобы понимать все вот те внутренние причины, которые привели, в общем-то, к этой проблеме ожирения. Да, после того, как мы обследовали все для себя поняли как врачи, тогда уже можно принимать решение о том, каким способом лечить этого ребенка, чтобы исправить все, что внутри. Да, второе, это, конечно же, я здесь не буду говорить страшное слово диета, я буду здесь говорить о нормализации режима питания, потому что питание, особенно в детском возрасте, оно должно быть полноценным. И вот те же, например, когда не знаю, ребенок полный, родители начинают его ограничивать в углеводах, хлеб ему не дают, там картошку ему не дают, все-все-все. Но на самом деле углеводы человеку нужны очень сильно. Если слышали когда-либо соотношение тех веществ которые нам нужны да вот в таком в соотношении цифрином то углеводы это должно, соотношение жиры белки и углеводы должны быть одна часть жиров одна часть белков и четыре части углеводов потому что из углеводов мы берем энергию если вы не даете хороших качественных углеводов организму откуда возьмется работоспособность откуда возьмется энергия человек не сможет думать если это ребенок он не сможет нормально в школе учиться потому что Углеводы – пища для мозга, ну вот грубо говоря. И это пища для наших всех энергетических процессов. Но здесь важно понимать, какие углеводы давать. Да, есть углеводы хорошие, есть углеводы плохие. Но, скажем, нужны нам, они, то, что они нам нужны, это несомненно. Поэтому, говоря о детском питании, здесь помощь диетолога может быть только в том, чтобы он сказал родителям, да, как нужно питаться, режим питания обязательно, вот как садик, 5 раз в день, да, каждые три часа. Это обязательно режим. Второе, обязательно поступление всех веществ. Это и жиры, и белки, и углеводы. Это второе. Но здесь, если мы уже говорим о том, чтобы ребенок начал снижать немножко вес, допустим, диетолог может подсказать, каким образом комбинировать между собой продукты для того, чтобы они, в общем-то, были не во вред, не в лишний вес, но и для того, чтобы организм получал абсолютно все элементы питания. Это второе. И вот что касается, допустим, еще диетического да, питания, вот режима питания, здесь важно понимать, что нужно ограничить количество вредной еды. Вот то, чего так хотят наши дети, всякие конфеты с красками, не знаю, там тоже Макдональдс, любые вот эти все. То есть кушать натуральную, хорошую, качественную еду. Если вы хотите дать печенье или конфету этому ребенку, печенье, ну, испеките сами его, да, будет хорошее. Если вы хотите дать конфету, дайте ребенку там не за черный, чистый шоколад, они, а не конфеты там непонятно с чем. То есть это должно быть просто максимально здоровое, Хорошая, качественная еда. Вот и все. То есть секреты обследовали, назначили правильный режим питания. И дальше, если есть что лечить, тогда лечить правильно. И тогда проблема должна уйти. Никто не говорит, что это быстро делается. Такие вещи, особенно если они возникают уже в детском возрасте, да, говорит о том, что в организме есть такие грубые нарушения. Поэтому э, хочу достроить тех, кто, в общем-то, примет для себя такой метод лечения, что это долго. Но это дает вашему ребенку в будущем шанс на более качественную жизнь. Вот и все. Час у салонах краси існує така процедура, яка зменшує об'єми тіла за допомогою методу ультразвукової кавітації. Як взагалі виставитись до такого методу та що він являє? Метод сам по себе очень хорош, да, и я такой метод тоже использую в своей работе, и я приветствую. Но вопрос в том, что как к этому методу относиться и как правильно подходить к выбору клиентов, которым этот метод разрешен, да, или которым этого делать нельзя. Ну, вот если если в двух словах говорить вообще об этом методе, чтобы было понятно и каким образом он разрушает, в общем-то, жир, то э, здесь можно так кратко рассказать, что вот, если представить себе жировую клеточку, да, как что-то круглое, и если помните немножко химию, то э, жировая клетка, она содержит в себе как воду, так и такой эмульгированный жир. Так вот ультразвуковая кавитация – это воздействие ультразвуковой волной на вот эту воду, которая содержит внутри клетки. Когда вот ультразвук попадает, да, вода закипает, как бы в клетке, и вот эти пузырьки, которые образуются, газовые пузырьки, они разрывают эту клетку. Получается, клетка рушится, да, и, в общем, в объеме тело уменьшается. Но здесь существует проблема того, что вот клетка разрушилась, а вот этот жир он выходит в межклеточное вещество. И кроме того, что клетку разрушить, ее нужно жир нужно вывести еще из организма, из межклеточного вещества. Опасность этого метода заключается в том, что не каждый человек полноценно может справиться с выведением того жира, который вылился в межклеточное вещество. Кто же не может с этим справиться? Люди, у которых э, застой лимфы идет, да, или слабое течение лимфы, люди, у которых э, заболевание печени или желчного пузыря, потому что этот весь жир должен пройти через печень, потом он выводится через кишечник, и люди, у которых есть проблемы с кишечником, да, потому что это неполноценно выведется. Вторая в чем? В том, что э, каким бы безопасным этот метод не рисовался нам в соцсетях или в рекламе, но опасность существует для тех, у кого есть э, различные заболевания по э, вот, женской половой системе, особенно то, что носит тип доброкачественных опухолей, это могут быть различные кисты, это могут быть различные вот я не знаю, доброкачественные образования, это те же самые эрозии шейки матки, да, потому что ультразвук это все таки физическая волна, которая она работает не только на уровне жировой клетки, вот как описывается во всех рекламных роликах, оно и проникает дальше. Поэтому очень будьте внимательны те, у кого есть какие-либо проблемы вот именно из той сферы, которую я рассказала, потому что этот метод может спровоцировать развитие более глубокое развитие вот именно тех заболеваний. Также нужно быть осторожным, если в принципе в организме есть какой-либо доброкачественный или злокачественный Особенно процесс я здесь имею в виду и мастопатии, и фибромиомы, и все что угодно. То есть, перед тем, как делать такую процедуру, да, она очень хорошая и результативная, очень тщательно нужно обследоваться и четко понимать. И если вы пришли в салон и вас даже не спросили о том, что у вас внутри, да, им ну как бы лишь бы вот заработать деньги, сделать вам процедуру. Мало того, что если у вас работает плохо печень, кишечник и тому подобное, вы просто не получите результата. Жир таки останется у вас внутри, он просто всосется в другие клетки, да. А вы еще получите усугубление вот тех вот заболеваний, которые есть. Поэтому выбирайте грамотно э, врача, не знаю, салон, который будет делать вам эту процедуру, чтобы не допустить для себя развития каких-то серьезных болезней. Бережите себя и свое здоровье, и всегда обратитесь слышать до профессионалов.